Как старик корову продавал, Сергей Михалков. На рынке корову старик продавал, никто за корову цены не давал. Хоть многим была коровенка нужна, но видно не нравилась людям она. Хозяин подошел корову свою. Продам, я с утра с ней на рынке стою. А немного ли просишь? Старик за нее. Да где наживаться? Вернуть бы свое. Уж больно твоя коровенка худа. Болеет проклятая, прямо беда. Много ли коров дает молока? Да мы молока не видали пока. Везде на базаре старик торговал. Зачем я буренка тебя продаю? Корова!